Всем здравствуйте! В 21 веке в России число пропавших зашкаливает, в том числе и животные, и не все возвращаются. Чтобы избежать судьбы пропавших, надо иметь свисток выживальщика. Итак, в нем есть свисток, привлекающий внимание людей, градусник, измеряющий по Цельсиям, Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, пропади моя тоска. компас, Вот он я, привет, войска и рельсы поезда. гениальный гаджет для выживания. Всем спасибо за просмотр.